Дорогие друзья и подписчики нашего канала Украина, Днепр с хорошими новостями в прямом эфире. Сегодня у нас уже 31 декабря, среда 2025 года. Заканчивается год, но не заканчивается война. Сегодня ночью была атакована Одесса. Есть попадание в жилые дома. У кого-то сейчас, наверное, нет света. У нас должны вот-вот отключить по графику, у кого-то нет воды, у кого-то перебои с теплом, но и чувства, и чувства возникают очень разные. Но я знаю, что всегда, всегда, несмотря ни на что, желание Бога одно, желание Бога благословить всех людей, дать им возможность покаяния и обратиться к Господу и Спасителю Иисусу Христу за помощью и обрести мир, мир в сердца. И мы собираемся каждое утро без выходных, чтобы вместе Почитать Божье Слово, вместе помолиться, поприветствовать и поддержать друг друга. Приветствую Павел Ростовский, Михаил Бондаренко, Саша Мартынченко, Григорий Воловей, Олег Волошин, Саша Соломаха, вижу, Константин Косовок вместе с нами, Чухров Владимир, замечательное поздравление с утра, Лина Сапай, Шалом Христова, Люда Шувалова, доброе утро. Александр Савенков, город Киев вместе с нами. Доброе утро, Саша. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Так, Сережа Острижный, вижу. Эд Диксон вместе с нами. Доброе утро. Пусть Господь благословит ваш труд. Оксана э, так, Свердлова с добрым морозным утром. Церковь благодать, благодарит, что вы поддерживаете. Церковь, не бросаете поддерживать церковь мы нашими приношениями добровольными, в молитвами, через такими короткими эфирами, и мы вместе продолжаем служить Господу. Наталья Барбой, доброе утро. Еще могу увидеть Виктора Барского. Так, Сережа Калинин. Вижу. Воины наши. И Виктор Дядько вместе с нами. Кирилл. Виталий Гаркушай. Так, Геннадий Белива, неизменный поклонник Слова Божьего. Лидия Шкуренко присоединяется. И так, уже можно здороваться, можно писать приветствия, можно писать комментарии и молитвенные нужды. И мы обращаемся к Божьему Слову. У нас по плану есть план, замечательное чтение Библии. Первое послание Коринфянам, 12 глава. Вот здесь описано. Апостол Павел пишет о духовных дарах. То, что Бог дает. Дает своим детям, как дар. Это не от нас. Это нельзя не заслужить, не заработать. И начинается глава так. Не хочу оставить вас, братья, в неверении. И о дарах духовных. Знаете, что когда вы были язычниками, то ходили безгласным идолом. Так как бы вели вас. Вот он напоминает. Помните раньше, Куда вас тянуло? До встречи с Господом. Каким идолом? Куда вы приносили свои деньги? Куда вы приносили жертвы времени? У вас был Господин. И этот Господин – Сатана. Это князь, господствующий в воздухе. Кто-то играл, не мог оторваться от игровых автоматов. Кто-то от аптеки не отходил. Чуть свет и сразу в аптеку. Кто-то мимо водочного магазина не мог пройти. Кто-то не мог пройти мимо женщин. А я знаю таких, которые телевизор цветной разбирали за три минуты. Собрать потом уже не могли. И мы расточили. Многие из нас расточили все свое имение. И вот апостол Павел говорит, это было раньше. Но сейчас, но сейчас у вас поменялся Господин. И этот Господин Иисус Христос. И поэтому сказываю вам, что никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафиму на Иисуса. И никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым. Сейчас Господин другой. Сейчас Господин у нас Иисус Христос и Дух Святой, который в нас свидетельствует, что мы говорим Иисус Христос наш, Бог пришедший во плоти. И Он дарует нам свои дары. Вот дары и служение. Дары одному дается Духом, одним и тем же Святым Духом. Слово мудрости, Кому-то другому слово знание тем же самым духом духом святым одному вера, а у другого не такая вера, но у него есть дар исцеления, иному чудотворение, иному пророчество, ему иному различные развлечения духом, ины, иному различные языки, иному истолкование этих языков. Каждому Бог определил свое, дал свой дар, но этот дар должен быть не только для меня этот дар должен быть для пользы, для пользы общины. И община здесь названа как тело Иисуса Христа. Это церковь его. И 25 стих, дабы не было разделений в теле, и все члены одинаково заботились друг о друге. Хорошо, как, что есть у вас дарование, но этот дар должен служить для другого человека. Он должен помочь тому человеку. И написано, здесь сравнивает тело, что у каждого, в моем теле, с телом человека, что у нас есть органы, определенные органы. И все органы, все, абсолютно органы, все важны для каждого человека, для в теле человека. И глупо говорить. Посмотрел на свои органы, посмотрите. Глупо говорить. Зачем мне копчик? Я до сих пор не понимаю, зачем мне копчик. Или зачем мне зубы мудрости? Толку мало, болит. Вырываешь операцию. Ну зачем оно мне надо? Но Господь сделал так. И Он сделал так, что напротив, члены, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее. Есть руки. Вот сильные руки. Рука, видите, какие руки. Гораздо сильнее там. Но вот эти руки, они нужны для пользы. Они больше приносят пользы за водой, когда я иду набирать воду питьевую домой, я несу ее в руках, не в зубах, потому что зубы не выдержат, а вот руки выдержат. И вот такие сильные органы должны сносить немощи бессильных. И глупо, глупо смотреть свысока, я утром просыпаюсь, так посмотрел свысока, так, на свой мизинец. Думаю, вообще бесполезный палец, кривой, косой, ноготь не так растет. Зачем мне он нужен? А попробуйте ударить мизинчик. Как больно всему телу, так и здесь. Слабые органы, они нуждаются в большем попечении. И все органы. Копчик, мизинец, голова, рука, нога, глаз. Они все нужны. И чтобы эти органы не превозносились. Зачем мне ухо, зачем мне глаз, зачем мне копчик. И, и чтобы не превозносились. И написано здесь дабы не было разделений в теле, и все члены одинаково заботились друг о друге. У нас был замечательный праздник Рождества, и вы увидели, какой замечательный концерт приготовили братья вместе. Не было никакого разделения, все участвовали, смеялись, помолились, порадовались. Это тело Иисуса Христа. И здесь дарование. Бог ставит в церкви, Бог опять ставит. Не мы хотим, а вот Бог ставит в церкви апостолов, Пророками, учителями, дает чудодейственные дары, исцеление, вспоможение, управление, разные языки. Это все делает Господь Иисус Христос для созидания своего тела. Тело ⁇ это церковь Иисуса Христа. А у нас еще есть числа. 32 и 33 главы. 32 глава. Итак, победа. Победа одержана Божьим народом над... Мадянитянами, но, но, вот маленькая победа есть, но впереди еще Ханаан, есть Ханаан. И та земля, в которой они сейчас находятся, это не та, которую Бог обещал. Чтобы прийти в Ханаан, надо еще перейти, перейти, перейти определенное место, перейти реку. И вот у тех, у тех верующих Божьего народа, у кого уже большое майно, Ой, нажито непосильным трудом. Они уже за Иордан идти не хотят. И пятый стих. Если мы нашли благоволение, обращаются к Моисею в глазах твоих, Моисей. Отдай землю сию рабам твоим во владение. Не переводи нас через Иордан. Как нам тут хорошо уже жить. Дом, детишки, жена, огородик маленький, овечки он там млеют. Попробуй выйти с таким багажом на уличную евангелизацию, когда уже у тебя в семье все сделано. Но шестой стих. И сказал Моисей сынам Гадовым и сынам Руимовых, братья ваши пойдут на войну, а вы останетесь здесь. Братья ваши пойдут воевать, а вы здесь останетесь. А? Накопили уже себе. Для чего вы отвращаете сердца сынов Израилевых от перехода в землю, которую дает им Господь? Вот чтобы мы не отвращали других людей. Это майно, которое мы получили, которое Бог нам даровал. Оно должно служить для других. И верующий человек должен продолжать вести духовную брань. Он должен перейти за Иордан, войти в обетованную землю. Он должен всегда, всегда вести духовную войну. Есть противники. 33 глава здесь повеление. Повеление Божьим Бог повелевает новому поколению, новому поколению тех, тех, тех которые не познали таких глубин сатанинских, каких родителей. Вот он им повелевает. Детки, послушайте Бога, послушайте своих родителей. Прогоните, прогоните, истребите, разорите всех идолов, языческих народов. Послушайте, послушайте родители, дети. Храните себя от идолов. Иначе иначе. Написано. Если вы не прогоните от себя жителей земли, то оставшиеся из них будут тернами для глаз ваших и иглами для боков ваших. И будут теснить вас на земле, в которой вы будете жить. Иначе будет плохо. Будешь сидеть на служении, как иголки будут в боку, не нравится будет это богослужение. Этот пастор, эти проповеди одни и те же про Евангелие, опять Евангелие, сучок будет в глазу. Будешь видеть только плохое в людях, забудете дела Божьи. Это все надо прогнать. Прогнать и эти иглы повытаскивать. И обратиться к Богу живому. Время нашего эфира заканчивается. Павел Антоник, драгоценный брат, город Никополь. Пусть Господь благословит ваш труд. В будущем году вижу. Так, Владимир Дубчак тоже присоединился. Слава Богу, и мы помолимся. И да благословит нас Господь. Молимся, Отец наш Небесный. Заканчивается 2025 год. Год войны, наверное, год боли и ожидания мира. Но мы благодарим Тебя за то, что Ты сохранил нас в этом году даешь нам силы устоять и не ожесточиться, не потерять веру, не потерять общение, не потерять церковь. Молим Тебя за наших братьев, за воинов, защитников, за капелланов, за волонтеров, за нашего президента, за всех, кто стоит на страже нашей Родины. И просим Тебя, чтобы Ты даровал нам в 2026 году прежде всего мир. Мир в наши сердца, а затем и мир на нашу землю. Пусть Церковь Христова будет всегда местом утешения, поддержки, обучения, для всех, кто потерял надежду в этом мире. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога отца и общение Святого Духа пребудет со всеми нами. Аминь. С наступающим 2026 годом. Да благословит нас Господь мирного и тихого дня с праздником.